Неожиданным стал не столько сам шаг строителей, отказавшихся от подписания договора с Даугавпилской думой, сколько объяснение мотивов принятого решения. Следуя из официального пресс-релиза компании Биндерс, предприятие поступило таким образом, основываясь на неправдивых и безответственных публично прозвучавших предположениях о коррупционной ситуации вокруг проекта. Предприятие винит в произошедшем политиков и главным образом прессу, не только местную, но и рижскую, взявшуюся освещать дело А13. В частности, авторы программы «Нека Персонига», вышедшие в эфир на канале ТВ3, широко и в деталях осветили предысторию вопроса с комментариями как бывшего, так и действующего мэра. Последняя, вернее, от комментариев отказалась, сославшись на большую загруженность. Столичные журналисты пошли и дальше, проведя прямую параллель с интересами депутатов Сейма, поясняя, кто зачем мог стоять. Администрация Думы, до сих пор не заключившая договор с подрядчиками, официально подтвердила факт отказа. Работы с Биндерсом не будет. Естественно. Самоуправление не распространяет слухи. Если она что-то сообщает, значит это подтверждено документально. Ну, вам каким образом мотивировали они слухи? Мотивы те же, которые звучат в средствах массовой информации. Договора не будет. Не будет. Любопытно, что героем скандала оказался депутат Петерис Дзалбе, на которого компания Биндерс собирается подать в суд за лживые высказывания. Сам депутат, комментировавший ситуацию с А13 каналу ТВ3, полагает, что строителей смутило одно единственное слово. Я думаю, что фирму Биндерс смутило одно лишь слово – демпинг. Да, потому что каждый демпинг может толковать по-своему. Да, но у демпинга есть экономический термин, который обозначает по ниже заявленной цене получить или предложить услугу. Что дальше? Администрация Думы намерена побороться за европейские деньги, чтобы те не ушли из города. Проект в любом случае намерены продолжать, объявив в перспективе новый конкурс.